Так, добрый день всем присутствующим Значит, немножко о вчерашних событиях. Ну что же, в печати очень много версий происходившего. Поэтому расскажем, как все было на самом деле. Вчера у нас происходили встречи с избирателями в течение всего дня. 17 часов, это уже наша была шестая встреча с избирателями, мы проводили ее в совхозе ⁇ Дзержинец ⁇ Приехав приблизительно без 10.5 в совхоз ⁇ Дзержинец ⁇ мы с Юрием Анатольевичем и моим помощником Шостаком Константином проводили встречу с избирателями. Там присутствовало порядка наверное, около 100 человек, не менее местных жителей. Это были в основном люди пожилого возраста. Э -э мужчин практически не было. Дети были. И несколько наших агитаторов, женщин, которые обеспечивали эту встречу. Там надували шарики, раздавали детям, мы общались, ну, как обычно, проходят все наши встречи. То есть общались с людьми, выслушивали их просьбы, пожелания, рассказывали о нашей политической силе, там, наших проектах и так далее и тому подобное. Все это продолжалось порядка 40 минут. Приблизительно где-то в 17.30 мы заметили группу из 8 человек. В возрасте приблизительно так от 25 до 35 лет. Явно было видно, что это группа людей, которые кто-то то ли подвез, то ли они находились где-то недалеко, но двигались они так слаженно, уверенно, но это сразу бросалось в глаза. Они подошли туда, к месту встречи и сразу же начались с их стороны провокации, там оскорбительные выкрики, угрозы. И прочее затем э, люди начали эти бросать э, разными предметами яйцами мукой там какими-то пакетами э, тяжелыми предметами это ну, мы вы выделили кто смотрел это видео этот вопрос видел затем юрий пан анатольевич погнался за одним из этих нападавших, тот, который был организатором. Это явно было, во-первых, ну, он первый начал провоцировать. И провоцировать. Да, я его попросил подойти, говорю, молодой человек, подойдите, давайте пообщаемся. Он подошел, мы с ним довольно близко стояли, минуты 3-4 нормально общались до этого. Ну, а затем он дал знак этим, и они начали бросать на все эти предметы. Юрий Анатольевич за ним погнался. И за ним побежало еще человека 4-5, которые, ну, видно, хотели ему оказать помощь, как я понимаю. Там у нас вышла небольшая потасовка. Когда я забежал за угол дома, увидел, что в посадке, которая находится за домом, наверное, Анатольевича напали шестеро из, этих, из этой группы. В двух из них в руках были палки. Ну, и причиняли, так понимаю, Юрию Анатольевичу довольно... Поставили его в неприятную ситуацию. Я в это время подбежал, подбежал со мной еще Константин Шоста, который был. Ну, у нас там возникла потасовка, в ходе которой нападавшие были вынуждены убежать. Зачинщика одного из участников мы задержали. Да. Доставили в район милиции. Как в интернете выложили, им оказался участник боевых действий, в данный момент безработный, который не отрицал, что он пришел с теми людьми, которые бросали у нас различные предметы. Вот. Проживает данный гражданин на левом берегу, он не имеет никакого отношения там к данному району. Как потом сказали местные жители, они тоже не знают никого практически из этих нападавших, кроме одного человека, который где-то живет там неподалеку, который, кстати, еще является наркоманом. И ну... ну хочется сказать, что встреча с людьми проходила очень дружелюбно, нормально общались, и после этого инцидента люди наоборот извинялись как будто они в чем-то были виноваты. Говорили, извините, мы здесь ни при чем, это вообще чужие, непонятно, откуда они взялись. Но ну, мы, естественно, а при чем здесь вы, если мы прекрасно понимаем, кто организовывает эти все, скажем так, провокации. Провокации, да. да. Вот. Поскольку, когда мы находились в Баглийском мородельной милиции, где писали заявление, за этим человеком задержанным приехал автомобиль Газель та, которая увозила нападавших э, на Игоря Станиславовича Лесничева возле МИСТВ, тв если кто-то помнит. Э, ну да, весенние Городж, события. Да. А правый сектор называет это мусорной иллюстрацией. Но ну, у них свои понятия определенные, которые не, скажем так, не переплетаются с нормальными людьми. Вот. То есть отсюда видно, что организаторы одни и те же. И цель этой акции за три дня до выборов – попытаться еще опустить, как они говорят, рейтинг Ере Станиславича, потому что как бы реальный конкурент одному из кандидатов, не хочу называть фамилию, не хочу как бы его пиарить. Вот. вызван Вчера в информационном пространстве одновременно один из лидеров правого сектора Мужейка, кстати, публиковали информацию, которая была преподнесена в происшествии якобы как народный То есть... Значит, почему, здесь я понял, понял, да. Здесь... Почему сектор постоянно ну, потому что правый сектор наш, в нашем городе Днепродзержинске, давайте называть вещи своими именами, это наемная банда бандитов. И все, да, которые, которые за деньги, за деньги выполняют вот такие грязные заказы, там не гнушаясь ничем. Это первое. А второе, там в этих всех публикациях звучит речь о какой-то охране. Ни одного охранника не было никакого. И я думаю, что ни один житель города, там не помню, чтобы я на какую-то встречу приходил с охраной, или вообще меня видели с охранниками, в отличие от некоторых наших товарищей, которые даже по исполкому в присутствии охраны передвигаются. Это первый вопрос. Второй, ну, смотрите, давайте расставим все по своим местам. То есть... Все прекрасно понимают, что вот эти фейковые, которые на сегодня соцопросы там печатаются, в известных газетах, которая появляется регулярно каждую неделю, они ничего не с собой реального не несут. И регулярные нападения на наших агитаторов, на наши офисы. Смотрите, мы уже Три или четыре раза задерживали этих нападавших, передавали сотрудникам милиции. Если помните, недавно у нас была здесь тоже проходила пресс-конференция, когда мы тоже говорили о бездействии милиции и предупреждали, что здесь помню, назревают разные события. Так и случилось, да, буквально прошло там два-три дня. Я думаю, что если бы мы не задержали одного из этих нападавших, то нам бы еще ставили в вину то, что мы сами на себя там организовываем покушение для какого-то там поднятия рейтинга. Ну, я думаю, что смотрите, ну, один раз задержали людей, второй раз задержали людей. Накануне перед этим эти так называемые бойцы правого сектора распространяли э, листовки порочащего содержания в отношении нас. Была вызвана милиция, на них был составлен админ протокол. Это было буквально накануне всех этих событий. Затем было еще одно нападение на наших активистов. Ну, теперь дошло до того, что они опять там решили. При этом еще как э, имеют наглость поднимать вой, что кто-то там якобы из них пострадал. То есть вы первые нападаете, когда вам э, два человека да, дали отпор восьми, вы вас еще хватает наглости э, говорить о том, что... Кто-то там где-то пострадал из ваших людей, якобы пострадал, это первое. Ну и второе, извините меня, когда подрадил милиции, приезжает газель, из него выгружается там куча бандитов и начинают там устраивать еще подарая дело милиции какие-то разборки, то, знаете, это уже, по-моему, вообще переходит там всякие разумные там и неразумные пределы. То есть можно сказать, что работает по закону? Конечно. Не можно сказать, это так и есть. Ну, определенные личности. Конечно, ну, абсолютно верно. Тем более, ну, господин Мажейка это давайте так, человек, который уже не первый раз светился в этих заказных преступлениях. Ну, я надеюсь, что наконец-то уже как-то все-таки наши правоохранительные органы поставят точку в этом вопросе. Потому что это уже становится системой. Это нам, я не знаю, наверное, как. Самим придется как-то принимать какие-то меры, если... Не примет. Ну им понравилось, когда они возле Мистовой нападали, забрали 10 тысяч долларов, которые для участников АТО предназначались. Ну, наверное, хотели опять поживиться, мне так кажется, вполне возможно да. такой вариант. Как вот, ну, знаете, когда 25 человек нападает на одного со спины, это еще куда не шло. Ну, а когда уже 8 на двоих, то как-то уже, видите, расклад становится явно не в их пользу. Тем более, Жрюк, можно пообщаться с жителями города. Там очень много свидетельских показаний. В настоящее время возбуждено уголовное дело по, 296, по статье 296 часть 2. Юрий Анатольевич прошел сегодня судебно-медицинскую экспертизу. Там ему нанесли очень много ударов палкой и когда его шесть человек эти пытались там избивать. Но это еще благодаря его хорошей физической подготовке, что он там, скажем, не, не очень сильно пострадал. Но он, повреждения достаточно серьезные, поэтому я думаю, что квалификация преступления изменится в самое ближайшее время. И то, что там рассказывает господин Мажейка, что никаких претензий к задержанному нет, то это откровенная ложь. Есть возбужденное уголовное дело, на сегодня проводятся следственные действия, опрашиваются свидетели, которых там десятки. И вы можете, как журналисты, тоже выехать на, по этому адресу механизаторов 19, пообщаться с людьми, услышать их версию происходящего, спросить, как все происходило на самом деле. Ну и чтобы, в конце концов, я считаю, что этих провокаторов из правого сектора придет время поставить на место. Нет. Вот, вот у нас не было с нашей стороны никакой стрельбы. Если вы внимательно смотрели видео, то, я думаю, вы обратили внимание, что тот человек, который снимал данное видео, возле него кто-то и передергивал затвор. Ну, давайте так, мы как люди военные, это очень хорошо в этих вещах там, разбираемся. Кто-то передергивал затвор и выстрелил. Ну, мы об этом не говорили, потому что, честно говоря, э, ну, вы знаете, там было все в горячке. Я, честно говоря, даже как-то и не обратил Но внимания. Перед этим на это, лопали это, шарики, да, дети лопали. Да, там это, лопалось оно, много шариков, а затем ну. это... Ну это, ну, это явно, что стреляли с той стороны, потому что, если вы где они вели себя абсолютно спокойно, даже оператор не дернулся, когда... Ну, и слышно явно, что это выстрел... Сам факт был, ничего yeah. не разобрались. Ну, вы знаете, тогда мы не разобрались. Сейчас я просмотрел видео. В принципе, да, слышано, выстрел, явно слышно этот выстрел, который из-за спины оператора происходит, когда человек, который, видимо, стоит рядом с ним, передергивает затвор и стреляет. Может, он куда-то в вашу да. сторону стрелял? Может, просто. Потому что в самом начале, вот этот человек задержанный, который все и спровоцировал, вот, он начал кричать, что. Вы там в людей стреляли из пистолета, рейдерский захват по поводу водоканала. То есть люди были подготовлены, понимаете, заранее. И о тех событиях, которые происходили ранее, там, пятью-шестью годами, понимаете? имели свою версию происходившего. Да, но только свою версию. Вот оно и увязывается. А действовали ну оперативно, даже. на месте это был не хочу даже, не могу назвать журналистом Станислава Пшеничной, который как бы по телефону с места в карьер диктовал свою версию и под каким соусом подавать это в средствах массовой информации. Ну, если вы посмотрите первую их версию, когда они еще не знали, что один из них был нами задержан, да, то она подавала совсем по-другому. А затем уже, когда стало известно о том, что один все-таки из нападавших задержан, они стали срочно менять эти все версии и придумывать какие-то другие. каких-то охранников. Ну, я же задайте вопрос там жителям города, были ли какие-то охранники. Были там кроме нас еще какие-то мужчины. Кто там, что. То есть, я же говорю, десятки свидетелей. Этого никуда не спрячешь. Там, поэтому... Была, были вы... Да не было никакой охраны. Но у меня нет никакой охраны. Я всегда передвигался и передвигаюсь без охраны. Я же говорю, ну, найдите хоть одного человека, который который меня видел когда-нибудь с охраной. Вопросы есть еще?